Сова-паразиты. Да ладно, камон, говорят русские бабушки, толпящиеся у могил на Пасху. Да ладно, камон, соглашаются их мертвые, откусывая яблочко, запивая простой водкой из простого стакана. Да камон, говорят, не парьтесь, живые товарищи, а спасибо вам, что пришли. Эх, яблочко, говорят мертвые, дорогая родина, ты. Спасибо за фрукты, за водку и бутерброды, за свежую краску на металлических прутьях. Камон, не грустим, веселимся, камон, и все идут танцевать, и все танцуют идти. Пати, пати, орут мертвые бабушки, тут из автобусов высыпает камон, камон, everybody, и поет что-то вроде: ты моя Пасха, яблочко ты мое, а я твой камон, а я твой Беслан, твой талисман. Несколько дней приснилось, еще несколько дней прожил, как смог. Паразит vārdi. Да ладно, камон, saka krievu vecmāmi iz drozmedumās kapos uz lieldienām. Jā, labi, камон, piekrīt viņa mirušie, nokozdamies no ābolīša, iedzērdam parastu šņabi no parastas glāzes. Камон, saka, necepieties, dzīvie biedri, un paldies jums, ka atnācāt. Ābolītis, saka mirušie, dārgā dzimtene, tu. Paldies par augiem, par šņabi un sviestmaizē, par svaigo krāsu uz metāla stieņiem. Камон, neskumsim, priecāsimies, камон, un viss iet dejot, un viss dejo iet. Pārtī, pārtī, auro mirušās vecmāmiņas. Te no autobusiem izbirst, камон, камон, everybody, un dzied apmēram tā. Ak, tu mana liela diena, ābolīti mans, esmu tava kamoniņa, esmu tava beslāniņa, talismaniņš tavs. Vairākas dienas radījās sapņos, vēl vairākas dienas nodzīvoju, kā varētams.